У цій будівлі на околиці міста зимують житомирські безхатченки. Холодні стіни, відсутність комунікації та постійний шум залізниці. Умови не ідеальні, але тут краще ніж на вулиці. Опікуються безхатьками Владислав Паламарчук. Чоловік розповідає, усе доводиться робити власними руками та власним коштом. В першу чергу облаштували так звані нічліжки та санітарну зону. Це було повністю ну. пустая комната с прогнившим полом, с грибком, со всеми там. Ну сами понимаете, помещение было с 89 -го года нерабочее. То есть вот здесь вот мы сделали, вот здесь у нас как бы получается женская территория, где пуская Здесь женская. То есть у нас здесь благодаря грантовым финансам мы смогли поставить унитазы, поставить душевые. То есть сейчас можно констатировать такой факт, что бездомные уже могут помыться, потому что самая главная проблема до сегодняшнего дня была бездомным помыться в зимнее время. Уникальность, говорю, нашего вот этого помещения и нашего центра будущего и, и этой ночлежки, то, что все вы видите здесь, это все делается руками самих бездомных. Водоснабжение мы сделали сами, собственными силами мы сделали, выкопали себе колодец ставили туда круги, запустили туда насос, то есть вода у нас есть. Ну и, соответственно, в грибную яму мы тоже делали своими руками. То есть воды как бы у нас не проблема с водой. все вот помещения, все, чтобы вы понимали, я говорил, все помещения были, вот так вот, э, Здесь будет комната социальных который будет социальный патруль, здесь будет базироваться, то есть это у них как бы штаб-квартира будет. Здесь будет центр учета бездомных, где будет картотека храниться, где будет основная вся работа происходить. Это мужская ночлежная комната у нас, готовая к приему посетителей. Вот это женская комната у нас. Женская комната тут чуть-чуть маленькая, чуть-чуть поменьше. Потому что женщин у нас не так много на улице, все-таки большинство у нас мужчин, поэтому и мы так, как бы, так и посчитали, пока на женщин. А вот это вот самое главное в этом помещении. Это будет у нас актовый зал. У нас есть уже человек, который готов нам передать проектор, готов подарить нам экран. Здесь будем проводить такие вот киноклуб откроем, есть такие у нас разработки, показывать фильмы им, чтобы эти фильмы возвращали их к семейным ценностям. Знаете, вот было бы неплохо, если бы, ну, надеемся, в следующем году в такое время будем рождественские фильмы им показывать. Ну, чтобы здесь можно, чтобы психологи с ними работали, проводили какие-то тренинги, какие-то мероприятия. Здесь нам помогли с писанными подушками, одеялами, матрасами. То есть мы готовы к встрече то есть, людей. Пригодится и для местных жителей. Говорит, ну, зато... Бездомность никогда не вычислим, потому что, смотрите, здесь критерии такие срабатывают, что все-таки у нас областной центр. Областной центр и здесь текучка. Здесь мы еще рядышком с Киевом. Через нас с Киев на западную Украину, ну, например, перебираются, да, а через нас, наоборот, в Киев перебираются. То есть вот они сегодня есть, завтра их нету. То есть и такая текучкость, ну, и ее ну, не проведешь вот так вот. Растет, не растет. Я скажу одно, общаясь. С э, э, судмедэкспертами мы пришли к выводу только одному, что бездомность э, молодеет. Молодеет. Очень много ребят умирает 30-35 лет до 40. От 30 до 40 лет. То есть причины там разные. Ну, в основном причина алкоголь, конечно, истощение организма. Соответственно, там. <связать> эти вещи. Вот это вот факт остается фактом, что бездомность, она мало делит. А тебе что, не можно больницу отказывать тебе, да? Ну, говорят, отказываешь, тебе хотя бы пару дней. Хотя бы пару дней. А там как? Как-то Господь Иисус Сын Божий сможет поместить в ее добрые стрелы. Потому что у меня... Толик, смотри на камеру. Съемка была в 10 часов вечера, в 5 утра он уже умер. Его так не, вот не приняли в больницу. И самое печальное, что тот врач, э, который его не брал туда, э, молодой. Ему вот около 25 лет. Просто не буду его показывать, тоже я его снял. Вы сами видели эти глаза. Это, ну, это уже глаза смерти было просто-напросто. Просто, да, просто. просто ну, сердце разрывалось что у нас, ну, смотришь, что хосписа нету для таких людей, больница им там, ну, мне нужны В планах есть даже комнаты матери и ребенка сделать, потому что есть ситуации такие, что оказываются ну, по каким-то причинам на улице с детьми. Когда я начинал только работу, мы проводили опрос среди бездомных, чтобы выявить, выявить действительно, из-за чего люди оказываются на улице. Я был удивлен, что большинство из них находится на улице из-за насилия в семье. То есть насилие как таковое, мы всегда думаем, что это когда муж жену избивает, или там родители детей, да, там насилие в семье, ну, такие стереотипы. Но на самом деле, ну, это разные оказались вещи. Это когда родственники выкидывают родственников, когда начинается дележ этих квартир, домов, и кто-то оказывается слабее. Это аферизмы с этими квартирами. Очень много афер было с квартирами. Хозяйничаем. Занять этим хлопцам кушать варим. Вот. Ну, стараемся что-то делать. Ну, здесь я уже месяца 4. Вот. Ну так получилось. Я уже давно на улице я уже на улице 9. Вот. Так что там. Ну, с квартирной у меня получилось. Немножко. Дали задаток, да. С да, задатком осталось. В жила, в посадках жила. В шалашах. С медициной плохо, конечно, очень плохо. Ну, если с этой стороны. счет медицины это вообще, это плохо. Я сразу говорю. Пинают ногами, где хотят и куда хотят. Никто на тебя... Ты никому не нужна, и за, за тобой запихают все щели, которые только нужны и не нужны. Как оказалось? Да, квартиру продали. Кто продал? Сын. Сын продал, да? Да. Как давно на улице, где вы жили? На Кроше, на стадионе. Ходят три, а он, Влад, приехал сюда. Полезу сначала. Сюда. ему собрали полностью пакет документов на комиссию МСЭК потом дождались этой комиссии ему поставили первую группу пожизненную Потом я его отправил, и у меня он сколько находился? Два месяца в санатории Конечно, в Коростышеве. Да. То есть на четырехразовом питании. Приезжал к нам в гости, апельсины нам привозил. Есть возможность. На самом деле наладили отношения с Коростышевым. Нам бы еще наладить с медициной хорошие отношения. Было бы вообще отлично. Уличный патруль мы ведем с 2011 года, с дня основания организации. И в основном она проходит по, патруль выходит по местам дислокации бездомных, это то есть пункты приема в На месте идет общение, кому что надо, кому-то надо в поликлинику пойти, кому-то в флюорографию кто-то хочет пройти. Потом, если кому-то надо сопровождение, то вот Александр берет и сопровождает этого человека. А я сам такой был. Три с половиной года жил на улице, был бомжом. Поэтому подход нахожу легко. Но я был в их шкуре, я жил, я мыслю по-ихнему, я понимаю их мышление, вижу, где кто хитрит, пытается обмануть, или кто идет на контакт открыто там какими-то желаниями поменять свою жизнь. Что я был таким, поэтому я знаю этих людей изнутри. Нам нужна очень помощь. Нужна очень помощь, потому что, смотрите, просто предоставить человеку ну, спать, но ну, это же не полностью комплекс услуг. Смотрите, мы человека приводим с улицы, кусок мыла нужен, нужна мочалка, нужно нижнее белье очень проблемах. Если у нас верхняя одежда есть, куртки, это, то у нас проблема с обувью, проблема с нижним бельем, как женским, так и, так и с мужским. Нужна помощь в постельном белье. Человек, по крайней мере, стакан чая, чтобы ему там дать, это ну, обыкновенные продукты питания. Все, что сопровождает обыкновенного человека в повседневной жизни, это все нам. И потому я обращаюсь за помощью к жителям нашего города, что если вы поддерживаете нашу идею, что показать бездомным помощь, ну, присоединяйтесь, помогайте. То есть вы же видели теперь, что есть им где переночевать, чтобы забрать их с их подвалов, все. Мы им по возможности, ну, не знаю, как придите, оцените, хорошо или сделали, плохо ли сделали. Ну, нужна ваша помощь. Владислав Паломарчук закликает на бедужих житомирян долучаться до облаштования притулку. Допомогти можно, переказавши гроши на банковский рахунок.